Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу. Сі я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Роман Світан, полковник запасу збройних сил України, військовий лючик інструктор Роман Григорович. Вітаю, дякую, що долучилися. Бажаю здоров'я традиційно. наших глядачів закликаю бути активними. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі, поширення. Так само підпишіться на нашу Ютуб-платформу. У нас 26 липня на календарі, п'ятниця 16.10 за київським часом, старт запису цього відео, і почати хочу із того, що у генштабі збройних сил України підтвердили удар по аеродрому Саки на тимчасово окупованому півострові Крим. наразі інформація щодо наслідків цього удару уточнюється, але в збройних силах. України говорять про те, що, хоча аеродром і прикривали сучасні російські засоби, ППО, захистити військовий об'єкт вони не змогли. Одразу в мене буде кілька питань: як ворог міг використовувати цей аеродром? Про що свідчать характер вибухів, які ну от власне, ми побачили в мережі? Ну і була інформація про те, що останнім часом на цьому аеродромі перебувало десь близько 16 літаків йдеться про Су-34 і су 35 Поки ми чекаємо на офіційну інформацію, чи були уражені літаки, чи можемо ми вже говорити про те, що після цього удару ворог. Переміщуватиме свою авіацію на більшу відстань безпосередньо на територію Росії, а це відповідно буде збільшувати час підльоту? Ну САКІ це аеродром морської авіації так називають. Там рядом в Ново Федоровки більшої кстати, тоже э, теж касаємо некоторых морських задач. И для нас этот аэродром, он довольно-таки важен как объект для уничтожения. Причем первый раз мы по нему ударили довольно-очень удачно. Это было в 2022 году, по-моему, три грома туда сошло, То есть у нас была своя баллистическая ракета. И тремя ударами по стоянке самолетов российских были уничтожены примерно эскадрилья до 12 самолетов. Повреждено и уничтожено. Но даже после этого удара россияне не полностью убрали, то есть оставили определенное количество самолетов на аэродроме, увеличив систему ПВО, то есть прикрыв несколькими новыми зенитно-ракетными комплексами это направление. Мы несколько раз в течение уже третьего года, можно так сказать, третий год, несколько раз наносили удары по САКам, причем там и командный пункт, система управления очень мощная, то есть командный пункт с системой связи. Естественно, в Новофедоровке, еще раз повторюсь, там большой склад и расположение самолетов. Там постоянно эскадрилья самолетов дежурит. Как раз в режиме ПВО они выполняют несколько задач, но в режиме ПВО тоже прикрывает этот аэродром, потому я думаю, даже после ударов сегодня россияне вряд ли оттуда уберут самолет или там куда-то их переведут, потому что тогда действительно у них будет проблема с подлетным временем для выполнения боевых задач. Я думаю, увеличат просто ПВО, попытаются прикрывать и дальше, во-первых, рассредотачивая самолеты по аэродромному полю, а с другой стороны увеличив систему противовоздушной обороны. Какой-то другой комплекс, может улучшенный, может и усилят другими направлениями, разобрав э, инцидент, так сказать, удар сегодняшний, почему пропустили. Скорее всего, был комплексный удар э, по САКам с использованием ракет-постановщиков помех. У нас есть очень хорошая ракета ADM-160. При ударе, допустим, теми же баллистическими атакамсами сначала идет ракета, там разница в несколько секунд может быть, слепит ПВО противника, а потом по этому ПВО прилетает баллистика, и она просто ее не видит, то есть не успевает увидеть. Вот такой механизм точно может быть. Плюс для того, чтобы определить точку встречи при перехвате баллистической ракеты, вот допустим той же Атакамс, а россияне должны видеть восходящую траекторию ракет, то есть восходящую траекторию баллистики, чтобы можно было раньше вычислить точку встречи, выпустить ракету и перехватить, попытаться хотя бы ее перехватить. А так как в последнее время А-50 мы российские отминусовали, они не летают. Несколько станций дальнего за горизонтного контроля тоже были отминусованы нашими спецслужбами. То есть они практически не видят восходящей траектории. Естественно, на нисходящей, когда уже ракета заходит со скоростью больше двух махов, быстро отреагировать практически невозможно. И почему россияне очень сложно перехватывают баллистику те же атакамцы? Роман Григорович, ви говорите про те, що навряд чи вони су 34 і су 35 зараз приміщуватимуть кудись в глиб Росії, і швидше за все ворог підтягне додаткові системи протиповітряної оборони. А питання звідки вони можуть їх підтягнути, якщо навіть міст, вони зараз збільшують кількість барж, які його охороняють? Ну, баржи они подтягивают против беков без экипажных катеров. То есть это морской кордон, так называют. А вот ПВО это чуть другое, это уже воздушная компонента. И в принципе расположение тех же зенитно-ракетных комплексов систем ПВО в районе тех же САГ, это тоже выполнение боевой задачи прикрытия того же Керченского моста. Поэтому они вот просто перераспределить ПВО, допустим, больше на запад Крыма и на юго-запад, по крайней мере, перебросить для того, чтобы прикрывать тот же Керченский мост. Саки же они тоже прикрывают Керченский мост. Те же самолеты в режиме ПВО, по крайней мере, там истребитель ладно, Су-34, это больше бомбардировщик, а Су-35 это истребитель-перехватчик, который тоже может выполнять задачи перехвата Ракет, крылатых и беспилотников, которые могут идти на тот же Керченский мост. Почему они говорят, что они будут его там держать? Перераспределят, подтянут, может вплоть до того, что снимут с каких-то тыловых частей, оставив без прикрытия тот же «Энгельс», допустим, но перебросят прикрывать Керченский мост. Для них намного важнее Керченский мост, чем от аэродром от дальней стратегической авиации. Тим часом телеграм-канал Кримський Вітер інформує про те, що два літаки НАТО прибули до Румунії для розвідки на кримському напрямку. Йдеться про літак королівських ВПС Великої Британії, Boeing RC-135W Rivet Joint І так само мова йде про протичовновий літак Boeing p 8 a ВМС Сполучених Штатів. Ну, зараз велика хвиля паніки у цих ворожих z пабліках Вони пишуть про те, що, зокрема, один із цих літаків прибув для контролю результатів удару по аеродрому в Новофедорівці. І так само на перебій ворожі пабліки кричать про те, що саме цей літак наводив українські ракети на аеродром. Як прокоментуєте? Ну, что их наводить? Там мы так понятно, где этот аэродром находится. Мы же по нему уже работаем. А то, что переброска идет самолетов-разведчиков, ну, так это в общей концепции усиления восточного фланга НАТО. Дело в том, что уже в Румынии сидят два В-52. Это два дальних бомбардировщика стратегических. И их разворачивание, то есть разворачивание хотя бы, ну, сейчас пока пара зашла, так как минимум эскадрилья будет сидеть то есть это от 12 и дальше самолетов на Б-52, а для того, чтобы уже их прикрывать естественно, будут перебрасываться дополнительные силы, средства, системы противовоздушной обороны, которые включают в себя в том числе и противокорабельные и противоподлодочные системы. Почему? Потому что та же подлодка, допустим, у России еще есть три подлодки, которые могут нести те же калибры, то есть подлодка в подводном состоянии, она может запустить как минимум 4 калибра, которые дойдут до тех же Б-52. То есть для них, для натовцев надо четко понимать, где находятся ракетоносители подводные. То есть это варшавянка, дизель-электрическая дизель подводная лодка. Это очень опасная вещь, и потому и переброшен в том числе и противокорабельный, противолодочный, самолет, который будет сначала отслеживать, а при угрозе будет затапливать, то есть будет топить эти подводные лодки. Идет целый механизм переброски, отстраивания общей системы противовоздушной обороны и нанесения, может быть, превентивного удара конвенциального перед возможным использованием ядерного оружия россиянами. Идет разворачивание идет от Румынии до Финляндии, а как по-другому, россияне что хотят, будут разворачиваться, причем это только, это только начало, то есть усиление этих баз в Румынии, оно будет происходить однозначно, потому россиянам надо готовиться к достаточно большому количеству и самолетов, в том числе румыны создали очень хорошую сеть военной поддержки, еще раз повторюсь, это восточный, юго-восточный фланг НАТО і однозначно буде усілюватися це тільки почало. Там буде розвернуто серйозна повітряна групі Роман Григорович, про ситуацію на фронті хочу поговорити. Свіжа, свіжа заява, свіжий коментар речника оперативно-стратегічного груповання військ Таврія Дмитра Лиховія. Він говорить про те, що. Придніпровський напрямок є цитата найгарячішим, але відносно там щодня відбуваються ворожі штурми? Так само поінформував він про те, що село Кринки практично повністю зараз знищено, але збройні сили України тримають оборону неподалік. Наскільки власне, от як побачите характер бойових дій на цьому напрямку, і наскільки може загостритися ситуація Найближчим часом, тому що про південний напрямок, зокрема, про посилення ворожого угруповання на запорізькому напрямку під час нашого минулого стріму ми детально говорили херсонське направлення нами сейчас удержувається. Там несколько есть площадок, только в режимі рейдових атак іменно справа на левый берег, удерживаю несколько позиций. в режиме активной обороны, так как стабильные такие позиции типа тех же крымных россияне разбивают кабами артиллерии, потому перешли, правильно приняли решение, в конце концов начать двигаться. То есть активная оборона, рейдовые атаки справа на левый берег, беспокоящие атаки для того, чтобы удерживать россиян в постоянном напряжении, связать определенное количество войск на левом берегу то, что Крым Киев когда-то э, россияне уничтожат, ну, в смысле, у них есть механизмы уничтожения любого стационарного военного объекта, э, если до него достают, допустим, авиационные средства поражения. Кабы доходят, э, и, естественно, дело времени только, когда любой стационарный объект будет разрушен. Пока у нас нет самолетов, пока у нас нет патриотов, мы не можем обеспечить нашу линию боевого соприкосновения с нашей стороны, обеспечить от ударов авиационными бомбами, планирующими. Подойдут F-16, не допустим су -3 4 до дальности там, до 70 километров, и они просто не смогут сбрасывать эти планирующие авиабомбы. А сейчас на данный момент вот такая ситуация очень тяжелая с этой точки зрения, но Принято решение, то есть, работать в, в движении, то есть не тактический плацдарм, как таковой, а такая мобильная оборона, но нахождение на левом берегу наших войск на данный момент оно прослеживается вопрос дальнейших действий. То есть для того, чтобы создавать тактический плацдарм, надо видеть дальнейшее распространение этого плацдарма для, до уровня оперативного и форсирования реки и дальнейшего движения. Вот пока этого пока не видно. То есть, я так понимаю, пока не будет возможность форсировать Днепр, пока не будет принято решение движения в сторону Крыма или хотя бы в сторону Скадовска, или даже хотя бы на удержание на левом берегу оперативного плацдарма, но это уже 15-20 километров по радиусу, для того, чтобы прикрыть форси... Форси... форсирующие Днепр войска. До этого времени вот в таком режиме оперативных, вернее, тактических атак будут, будем удерживать некоторые позиции на левом берегу. Это так называемые беспокоящие атаки, но они, тем не менее, связывают достаточно серьезное количество российских войск, которые не появятся на Восточном фронте или там на Запорожском. Роман Хрогорович, в интервью для The Guardian, главнокомандовач Збройного Украины, Олександр Сырский, Зокрема, сказав, що якщо російські війська здійсняють черговий штурм на півдні Запорізької області, то ми можемо дати їм хорошу відповідь. Випадково чи не випадково, якраз саме про цей напрямок згадав в своєму інтерв'ю головком Сирський, тому що ну останні кілька тижнів обговорюється уся жвава тема про те, що ворог туди підтягує на цей напрямок додаткові резерви. Ну, просто так бы они не подтягивали. Значит, у них есть возможность. Что значит подтягивание резервов? Если разворачивается какая то э, подразделение или, допустим, соединение, это если уже тысячи, десятки тысяч войск, им надо снабжить. Если нечем снабжать, не по чем снабжать, никто ничего разворачивать не будет. Раз они начали разворачивать, значит, у них появилась механизм снабжения. Он появился реально. Они запустили железную и автомобильную дорогу довольно-таки серьезную с Ростова до Токмака, до Полох, до Мелитополя, то есть там несколько веток, они реально запущены, причем не только с Ростова, еще и морем они разрушаются, в Брянске не разрушаются. Сложность да, дала возможность движения, россияне приняли решение об увеличении контингентов, по крайней мере, на этом направлении, они его увеличили сейчас на несколько десятков тысяч войск увеличили, это не то, что они там вышли на ЛБС такое количество, нет, они увеличили плотность войск на Запорожском и Херсонском направлении. То есть пытаются заполнить собой все, в принципе, возможные для обороны места. Но вопрос наступательных действий у россиян, там стоит только по нескольким направлениям, опять же, они будут пытаться восстановить утраченное в прошлом году то есть восстановить линию фронта, выровнять линию фронта на Работинском в клинении Это в прошлом году мы думаю, со стороны Орехова начали двигаться в сторону Токмака, дошли до работы, но вот это в там на 10 километров. Россияне будут точно пытаться его срезать теми силами и средствами, которые сейчас появились после запуска железной дороги. Они будут пытаться однозначно опять вклиниться в нашу оборону, дойти до времени, то есть восстановить этот временский выступ в котором который мы в прошлом году съездили, может быть, попытаются выйти в сторону. Мы в районе более такой узел собирается, Может быть, пытаться выйти на него, для того, чтобы перекрыть, перерезать или взять под огневой контроль. Ракарная, Покровское направление и Карловское направление. То есть это Восточный фронт, так называемый это все еще во время проведения окончания уже летней военной кампании россияне могут попытаться застолбить эти направления. Но наш генштаб однозначно это видит. И я думаю, готовится к этому вопросу, хотя возникает вопрос, что тогда мы сыпемся по Восточному, под крики э, э, и посылы о каких-то мирных, в переговорах уже весь мир этими посылами засыпали, по крайней мере, наши ж великие политики, специалисты. В это время мы тихо сдаем Донбасс, отходим по некоторым позициям, в основном Восточного фронта, практически от Курахова до Часовьера. Это больше 100 километров по ширине фронта причем это эти отходы довольно-таки иногда трагичные, вот как недавно могла такая трагедия быть, если бы наши ребята не вышли из окружения. Роман Григорович, хочу поговорити так само і ще ось про що німецький оборонний концерн Рейн Метал сказав, що отримав від України замовлення на будівництво заводу боєприпасів, і будівництво почнеться. Цитата у короткій перспективі. Це говорить про те, що безпекові моменти. стали кращими для того, чтобы разгортать это производство сейчас? Ну, Рейн uh, он производит очень ну, большой спектр военной продукции, в том числе и системы противовоздушной обороны. Они сами могут прикрыть свои же заводы, если не приняли это решение. Это говорит о том, что uh, не только там прикрытие ПВО, uh, того места, где они будут разворачивать, допустим, производства, а и есть видение, стратегическое видение нашей победы. Дело в том, что за Rain Metal стоит очень большой концерн по управлению активами, а это, это BlackRock, а это больше 10 триллионов долларов управления, то есть это инвестиционный фонд, довольно-таки мощный, причем он эм, в паре работает с еще одним тоже примерно такого же уровня инвестиционным фондом, Вангард, это больше 8 триллионов долларов. То есть общая совокупность инвестиций это около 20 до 20 триллионов долларов. Вот это то, что стоит за рынком этого. И если они принимают решение начинать строить на нашей территории производство, поверьте, они точно знают, что Украина в этом смысле победит. Не будут они в нашей стране ставить производство для того, чтобы оно потом не работало. Никто не будет покупать, допустим, какие-то военные механизмы, на которых будет стоять лейбл страны, которая проиграла. Потому это очень хороший для нас такой психологический посыл в информационном поле, который надо правильно читать, считывать и воспринимать. Тем часом, вот, я про тоді воружим. Розвідникам дешевим безпілотникам Reuters говорить про те, що зараз росіяни почали використовувати досить такі дешеві безпілотники для того, щоб виявляти засоби ППО, фіксувати їх. Ну і по тому наносити, завдавати ударів по цим цілям. За даними Reuters, мова йде про те, що 2-3 тижні останні Росія застосовує нові типи безпілотників. Ці дрони виготовлені з і фанери, один тип дронів оснащений камерою, сім-картою, причому українському мобільного телефону для передачі зображень російським військовим. Ну, зрештою, таке достатньо легке кустарне вочевидь виробництво для таких дронів. Але от питання чи можливо в достатньо дешевий спосіб їх збивати? Ну є кілька механізмів, як працювати проти дронів. основной механизм системы противовоздушной обороны, если она плотная и плотность ее позволяет уничтожать, в том числе и эм, разведывательные, дешевые, с, малым, э, с малой эффективностью, эффективной площадью рассеивания, отражения эм, дроны, то в принципе там уже не важно, сколько это стоит. Идет уничтожение в зависимости от возможности. Это может быть либо ракета, либо это может быть, допустим, система типа зенитка, типа, допустим, того же гепарда, то есть это пушка, две пушки, или Rain Metal, неплохие пушки делает тоже на малой дальности, пусть там 4 километра, но тем не менее они хорошо работают, и по дронам в том числе. Вопрос плотности, то есть в количестве этих систем, можно или нет их полностью использовать, плотно, то есть эта плотность позволит или нет. Есть возможность уничтожать дроны с помощью вертолетов, с помощью истребителей самолетов, с помощью легкомоторных самолетов. А сейчас оптимальный вариант на данный момент ⁇ вообще уничтожать эти дроны с помощью таких же дронов, только идущих с, то с большей скоростью и с хорошей системой наведения. Довольно-таки легко уничтожается, если есть серьезный дрон. Причем и одноразовые в режиме камикад, и многоразовые, то есть есть такие спецы, которые одним дроном несколько беспилотников минусуют российских. Потому механизмы есть. Вопрос правильный, правильный подход к применению этих механизмов, выбор правильного подхода. Вот оптимальный вариант скорее всего использовать все-таки такое же крыло, как они делают, то есть самолетного типа это такой же дрон, но единственное, что надо механизм определения, то есть надо засечь этот дрон. Механизмы эти тоже есть, да, они дорогие, но тем не менее они есть, они тоже используются. Потому я думаю, в ближайшее время, ну, в течение, может быть, полтора, полутора-двух месяцев у нас будет такая серьезная защита от разведки России, которая действительно сейчас создает очень много проблем для нас. То есть они наводят в онлайне практически наводят российские ракеты. В основном э те же баллистические, очень опасные. это. А Искандеры идут, допустим, по данным, которые чуть ли не в онлайне передает разв разведчик, практически являясь глазами наводчиков Искандеров, а это баллистическая ракета 500 километров дальности и по большому счету очень опасная. Там подлетное время несколько минут. Потому я думаю, воздушные силы, если найдут в себе видение процессов, они возьмутся за решение в том числе и этой проблемы. То есть, это, это проблема военно-воздушных сил, системы противовоздушной обороны. Про стан российской авиации ще хочу с вами поговорить. О каком ключе появилось поведомление. BBC про это пишет, что Китай выкрасил Россию из проекта из створення цивильного летака для далеких полетов. І тепер власне розробляє свій свій авіалайнер СІ 929 у 2014 році, коли Путін відвідував Китай, було домовлено про спільний проект, і цей лайнер. Повинен був мати назву cr 929 Ну зараз сі символізувало Китай, Р символізувало Росію. Зараз літера Р зникла. Чи можна це вважати вироком в принципі цивільної авіації Росії? Чи в цілому і цивільної, і військової авіації? Ну при прийнятті рішення на такі проекти береться во внимание во первых цілісообразність його проїзводства з кимось із партнерів. В расчете на то, что этот самолет будет потом там же и продаваться. Ну, то есть понимание процесса такого есть сразу запуск любого. Но ну, это серьезный проект. Надо сразу рынок сбыта. Естественно, сейчас Боинг мягко, так скажем, ушел с российской территории Боинг и Ашки, и естественно этот рынок российский мог быть этим проектом. Совместным как-то закрыть. Но китайцы, я так понимаю, посчитали, что Россия все равно деваться некуда. Они даже будут покупать чистый китайский проект. Так зачем делиться еще и с россиянами? Китайцы считают свои деньги, юань, им российские тугрики абсолютно не нужны. Потому они считают юань, и естественно тут чистая экономическая выгода, скорее всего возымело действие о том, что, а куда россияне делают, что ничего покупать будут. Европа и Америка им продавать самолеты не будет, обслуживать не будет, потому что китайцы загребут себе все. Вот так Китай подходит к решению этих вопросов. Щиро дякую, Роман Григорович, за, як завжди, цікаву розмову, за те, що знаходите часто та можливість своїми думками ділитися з нашою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі.